Злокачественное образование в мире, и Украина тому не исключение, это заболевания, которые эволюционно выходят из изменений нашего образа жизни. Меняется образ жизни, меняется экология, соответственно, заболеваемость будет увеличиваться. Она увеличится и по той причине, что население нашей земли начало жить больше, дольше, качественнее, поэтому и выявление злокачественных новообразований будет возрастать. Рак молочной железы, о котором хотелось бы сделать конкретную ремарку, за последних несколько лет, с 1974 года реально возрастает. Это за счет введения скрининговых программ уровень вырос практически на 30% за заболеваемость за это время. И Надо сказать, что в Украине каждый год диагностируется от 16 до 17 тысяч, в среднем 16 тысяч новых случаев рака. И около 7,5 тысяч женщин уходят от этого недуга из жизни в течение года. То есть если экстраполировать во временном промежутке, каждых 45 минут новый случай рака в Украине, и каждых 20, или каждых 25 минут новый случай рака в Украине, и каждых 45 минут мы теряем женщину от этого заболевания она является, рак молочной железы является лидирующим онкологическим недугом среди женщин в возрасте 20-59 лет и основная причина смертности от онкологических заболеваний. Мы можем сказать о том, что в направлении лечения рака молочной железы сделаны очень серьезные шаги. И сейчас пациентки после этого недуга живут в 6 раз дольше, чем 40 лет тому назад. Безусловно, Качественное оказание медицинской помощи играет ключевую роль. Наверное, вместе с ранней диагностикой это те два критерия, которые позволяют спасти, вылечить человека. По данным Всемирной организации здравоохранения, в развитых странах, таких как США, Япония, Швеция, более 80% пациентов излечивается от этого недуга. Средним, об... С средним достатком более 60%. В бедных странах менее 40% женщин выживает после постоянно установленного диагноза. Несколько лет тому назад, открывая 14 съезд Европейского общества медицинских онкологов, президент Мария Пикард сказала, Мартин Пикард сказала такие слова: что если последних 10 или 15 лет мы констатировали о росте заболеваемости, о, или о росте стоимости лечения, что цена возрастает, цена увеличивается, то открывая съезд, она констатировала, что стоимость лечения онкологического больного выросла драматически. Это хотелось бы сказать действительно драматически. И подтверждая слова, сказанные нашим коллегой. Даже в такой развитой с точки зрения экономического подхода страны в Соединенных Штатах, 76-78% пациентов только получает то лечение на уровне тех стандартов, которые разработаны в Соединенных Штатах. Безусловно, без, два момента, которые могут спасти пациентку, это ранняя диагностика. Мы не говорим только о своевременной, потому что в Украине... В Киеве около 86% пациентов устанавливается диагноз своевременный, в Украине в целом около 74%. Своевременная диагностика ⁇ это не та диагностика, где только маленькое вмешательство позволяет избавить человека. Это та диагностика, при которой мы можем получить хорошие, хорошие результаты лечения при качественной помощи, в том числе, которая будет включать и химиотерапию, и лучевую терапию. Поэтому, безусловно, наличие дополнительных источников. Мы знаем, в какой ситуации сейчас находится Украина. Наличие альтернативных источников финансирования, а сейчас компания Life дает возможность нашим пациентам каким-то образом компенсировать те финансовые траты. Для нас это, понимаете, это безусловно, для нас это первый шаг. Мы встречаемся с таким предложением, когда реально пациентка может получить какое-либо гарантированное лечение, имея возможность заплатить за него. Причем у нее даются возможности, ну это, наверное, компания расскажет дополнительно. Мы приветствуем этот альтернативный источник. Пока мы еще не вступили в анестезию страхового здравоохранения, об этом только говорят. А вот этот шаг для нас дает очень хоть, луч надежды, что у пациенток, у женщин Украины будет возможность каким-то образом компенсировать большую часть трат, необходимых на покрытие лечения. Спасибо, уважаемый Николаев. Можно я сразу вам задам вопрос э, от наших зрителей? То есть мы когда проанонсировали пресс-конференцию, люди начинают задавать простые человеческие вопросы, которые их волнуют. Вот по поводу диагностики. То есть вот вы и многие другие специалисты в этой области говорили о том, что как раз вот ранняя диагностика может способствовать тому, что человек может быть вылечен. Да? Но в этой ситуации, вот как вы прокомментируете такую информацию, что если человек застрахован, то есть он как минимум знает, куда идти, и человек более ответственен тогда к своему здоровью. Потому что вот очень многие женщины, например, спрашивали, то есть э, э, что делать, вот, вот, диагностировать, к какому врачу идти или так далее. То есть, как вам, как вам кажется, вот это страхование э, поможет ли человеку быть более ответственным и упростит ли возможности вот, диагностировать на случай, вот, если у женщины возникают какие-то проблемы? На этот вопрос я отвечу следующим образом. В 93-95% случаев рак молочной железы, на той стадии, когда его можно излечить полностью, а не дает никакой симптоматики. То есть он не имеет никаких симптомов, нет боли, нет каких-то субъективных ощущений. Поэтому выявляет ранний рак, а мы говорим о том раке, размер которого меньше 5 мм, у которого нет метастатического поражения, нет распространения в пределах органа или организма. Такую женщину можно спасти, но необходимо выявить так называемый субклинический или допальпабельный рак, только применяя определенные. Активные шаги – это маммографический скрининг, клиническое обследование молочной железы. Женщина должна быть информирована, как делать самообследование. Это три кита скрининга. Поэтому если говорить о страховой компании, страховых компаниях, я думаю, выражу, поскольку у нас еще не было такого опыта, но я выражу такое субъективное мнение, вероятно, что да, на опыте, как мы страхуем автомобили, делаются определенные чекапы, проверки. Страховая компания должна знать, что она страхует. На самом деле, если женщина будет, подве... будет получать страховку, это будет ее определенным образом стимулировать к прохождению определенных межуточных в интервалах каким там, через год или через два межуточных обследований, которые позволят ее обратиться к медработнику. Безусловно, страховая компания дает пациентке определенный маршрут, определенную карту. Шаг один, шаг два, шаг три. Куда она должна обратиться, что она должна сделать. А страховая компания отвечает за тех специалистов, которые будут оказывать вот этот сред, чекап, для того, чтобы давать какие-либо рекомендации. И минимальная возможность получения какой-то некачественной или некорректной информации, некачественного или некорректного обследования. Поэтому здесь приветствуем, потому что это... Обоюдная инициатива и страховой компании и нас, как клиницистов, в достижении лучшего результата диагностики и лечения.